прошла подготовка? Не было ли каких-нибудь подводных камней? Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі. Подготовка прошла успешно. Первый этап проходили дома. Физподготовка была под руководством нашего тренера Эдуарда Агая. Прошли первый этап, потом руководство нашего клуба в лице Алидара Агай, Баура Агай отправили меня в Осетию, город Владикавказ, в один из лучших клубов Кавказа, Арстим. Там потренировался, подготовился, приехал домой и сейчас провожу финальный этап здесь уже дома, подгонка веса. Вот сегодня у нас была очередная подгонка веса. Как раз таки про отцы хотел поговорить. Обычно в Северную Осетию едут, чтобы потянуть борьбу, но ты поехал в ММА-клуб. Почему так? Потому что в ММА-клубе там тоже есть борцы, и все выходцы, все бойцы ММА, они в основном выходцы с вольной борьбы, и все знают, что борьба ММА – это не вольная борьба, там есть свои какие-то нюансы, есть какие-то такие, подводные камни, которые, только боец ММА может показать, и поэтому, я решил так. Мы решили командой пройти подготовку именно в клубе Арстим. Не сказалось ли я связи Загая на подготовке? Частично он присутствовал при подготовке, частично присутствовал, дистанционно руководил, и мы общаемся. Да, получилось так, что он покинул клуб наш, но мы общаемся довольно тепло, и я помню всю доброту, которую он мне сделал. Возможно, даже он причастен к тому, что он и помог перезапустить мою карьеру. Уйдем немного назад про историю. Расскажи, что ты почувствовал, когда стал чемпионом МС. Это был 21 год, февраль месяц вроде. Я долго к этому шел, целых на тот момент 7 лет. Я шел к титулу, и когда добился, чуть отлегло. Уже знал, что чего-то я на протяжении своей карьеры добился. Не только быть около топом, но и быть чемпионом. Это основная задача любого спортсмена, который приходит в наш спорт. Поэтому один пунктик я тогда уже выполнил. На пресс-конференции на ЗА-50 в основном разговаривал ты. Не было ли у тебя ощущения, что ты делаешь работу за двоих? Нариман из такого типа людей, что он не может устраивать шоу. Это тот человек, который ведет себя смиренно. Самого себя не обмануть, возможно, он просто не хочет выходить из зоны комфорта. Но сейчас просто хорошо драться — это мало. Нужно уметь продавать, нужно уметь говорить, быть интересным аудитории не только ММА структуры, но и обычным зрителям. Поэтому нет, у меня не составляло такого ощущения, что я выполняю работу за двоих. Я был готов к этому. В прошлый раз и в этот раз ты сказал, что ты очень голодный, что эта победа очень нужна тебе. Ты считаешь? Да. Я до сих пор считаю, что эта победа мне более нужна, чем ему. Он уже, можно так сказать, сытый волк, Я голодный, мне нужно кормить семью, у меня родилась дочь, это моя основная мотивация, поэтому мне нужно газовать. Расскажи, что ты почувствовал, когда понял, что ваш бой отменился. Было очень печально. Я помню этот день, были спарринги, я получил травму, но на протяжении 7 дней с тренерским составом, с Азизом Агай, с Эдуардом Агай пытались залечить эту травму, но ребро все хуже и хуже становилось. Я помню, я просто не мог встать буквально из 55-килограммового бойца, я не мог встать. Мне было настолько тяжело, настолько больно, что мы решили, что в таком состоянии мне лучше не выходить. И было такое опустошение, я был тогда тоже в очень хорошей форме. Было больно, наверное, было больше обидно, наверное, то, что тот момент, который я так ждал, просто ускользнул на ровном месте. На замену тебе вышел Канабек Жанабеков. Расскажи, ты бой в прямом эфире смотрел? Я комментировал этот бой. Я присутствовал на этом бою. Я прошел один этап из реабилитации, приехал с корсетом, комментировал этот бой. Вышел потом после боя. Мы решили, что мы должны закрыть этот вопрос с Нариманом. Довольно тепло пообщались, нормально все. И тогда уже я был убежден, что Нариману можно победить. Когда Канабек уронил Наримана, что ты подумал в этот момент? Он его, не сказать, что уронил, потряс,
Я думал, что, возможно, да, сейчас будет апсет. Но Нариман показал свой уровень, показал свой класс, вовремя восстановился и перевернул ход поединка. После этого ты выступил в другой лиге. Расскажи, как ты пережил 2 поражения? Ну, это поп ММА, да, и я считаю, что поражение было одно, а второе, да, по боксу. Я не считаю, что я проиграл. И руководство, да, лиги тоже считало, что я не проиграл. Просто апелляцию нельзя было подать по каким-то разным причинам. Но получилось так, как получилось. Ну, как воспринял? Воспринял, что, скорее всего, это моя ошибка была, что я пошел туда. И, наверное, нужно было остаться дома. Вот так. Как тебе последний бой Наримана? Посмотрел, не удивило ничем. Ожидаемо было, что очень тяжелый бой для Наримана. Много что не получилось у него. И Абдулхаликов хорошо показал себя, останавливал его проходы, останавливал его, да, там какие-то ударные, да, его техники, нивелировал. Хороший бой, мне понравился. Где-то Нариману чуть не хватило, да. Нариман сказал, что сделать так, что тебя не узнает даже собственная команда. Это из ряда фантастики. Не рекомендую ему вот эти слова больше использовать в мой адрес. Нужно просто выйти и подраться уже. Уже сказано миллион текстов, часами можно разговаривать на эту тему. Просто нужно выйти теперь и подраться. Учитывая то, что ваш бой должен был состояться более года назад, и в этот раз вы будете драться за специально объединенный пояс, заряжает ли тебя это по-особенному? Да, конечно. Особенное условие было, да, то, что подраться за пояс. Конечно, хотелось бы подраться, да, за реальный пояс чемпиона в легком весе, но и такой тоже устроит меня, типа пояс стиля BMF, тот пояс, который останется навсегда. Веришь ли ты в то, что стены помогают? Я верю в подготовку. Победа любит подготовку. Кто более готов, тот и выиграет. А не важно, где это. Поэтому там... Я знаю, что за меня придут болеть, так же, как и за него, но в клетке мы будем вдвоем. Поэтому я верю в то, что победа любит подготовку. Это все. И пару слов для болельщиков. Идти поддержать тебя 18 мая. Дорогие болельщики, иншалла, 18 маусымда өте қызықты жекпе-жек болады. Келіңіз, көрсетіңіз, өте қызықты болады. Кім қолдайды, көп рахмет, кім қолдамайды, сізге де рахмет. Иншалла, увидимся 18 мая, покажем красивый зрелищный бой. Я заберу свою победу. Я максимально готов. Моя совесть чиста, я сделал все для своей победы. Осталось выйти и показать результат. Прямой эфир будет проходить на сайте НЗ ТВ. Покупайте подписку, смотрите, будет интересно. Ассаламу алейкум.